Добрый вечер, дорогие мои, пока еще не подписчики. Я, конечно, извиняюсь, вернее, прошу прощения, что вот такое видео выкладываю. Наверное, просто я спешу немножко, но мне очень хочется поделиться с вами. Завтра я сниму видео, постараюсь, да. Очень хочется поделиться с вами своим рассказом, который просто вот мне по наитию пришел в голову, я его написала. И сейчас я хочу вам его прочитать. Не судите строго. Ольга сидела на вокзале маленького провинциального городка и ждала маршрутку до своего большого по меркам провинции города. Позвонила водителю маршрутки, сказала, что она вот сидит на лавочке в платочке. Оля очень хотела быть похожей на известную блогершу, которая умела носить красиво платки. Да, она наконец-то оформила свой дачный участок с большим домом и испытывала такое тягучее, сладкое, как мед, чувство собственничества, которое доселе ей не было знакомо. Ольга встала, улыбнулась себе и своим мыслям и вошла в маршрутку. Какой-то сквознячок, свежий и нежный, прилетел в животе, коснулся сердца. Оказывается, счастье бывает очень многогранным. От любовного обморока до мещанского чувства владения домом в лесу. Ольга даже не предполагала, что можно иметь дачу просто для чтения книг, для прогулок по лесу, для посиделок с мужем, да и в приятном одиночестве возле камина. Ее воспитание сводилось к тому, что нужно сажать грядки, полоть, мариновать и квасить. А она любила просто наслаждаться бытием на природе, даже не собирая грибы и ягоды. Но это же не преступление. Ольга вспомнила в подробностях, как на вечере в 8 классе их новая классная Елена Олеговна предложила конкурс «Кто быстрее очистит картошку». И бедная Оля, долговязая, худая, в черной водолазке и модной юбке, соревновалась с Барановым Сергеем в скорости чистки картофелины. Из ее клубни остался квадратик или ромбик. Чтобы не унизить достоинство умной, но не очень красивой девочки, Елена Олеговна признала ее победительницей. Оле было страшно, стыдно и хотелось плакать. Ведь она писала стихи, училась на пятерке, была комсоргом и очень романтичной особой. Да, сегодня в маршрутке Оля вспомнила это с улыбкой. Потом были танцы. Танцевала Оля пластично и современно. И все забылось почти. И потом много раз в жизни она испытывала неприязнь к хозяйственной деятельности. И мама стыдила ее. Да, все комплексы из детства. Даже если тебя любили многие, в том числе и мужчины, даже если ты достигла успеха в профессии, даже если у тебя прекрасный муж и дети, и дача в лесу. Это же победа над комплексами. Оля ехала и думала. Правду сказал ныне уже классик, как глубока и разнообразна жизнь. Дорога вела мимо поворота на ее дачу. Ольга ехала и радовалась простым вещам. В субботу приедет муж, они соберут сумки и стекло и бегом на дачу, в лес возле озера. Приятные хлопоты, растопка камина, огонь через стекло дверцы, ужин, стук колес проходящего поезда. Как мало и одновременно много надо для счастья. Но привычка думать, вести длинные монологи внутри себя и в конце делать мотивирующий вывод, что все будет хорошо, что уже хорошо и будет еще лучше, у Ольги остались. Этим и живем. Вот, дорогие мои подписчики, но пока еще не подписчики. Я написала маленький рассказ и хотела бы, чтобы, может быть, у вас возникнет желание прокомментировать его. Что вы почувствовали, читая его? Какие у вас возникли мысли? Ну, это маленькая проба пера, но мне очень сильно захотелось сегодня выложить это на всеобщее обозрение. Может быть, завтра я пожалею, но сегодня мне очень хотелось. Спасибо большое за то, что вы меня послушали.